put down. This eco-storm is getting worse. According to this, we're near the brink. The edge of the world should be somewhere right below us. Why did I go on this crazy quest with you guys? Find Eco, save the world. I wanna go home! Listen, if we can find a new eco source, we may be able to help. Besides, I need to learn more about Eco if I'm ever going to become a sage. Relax, Dax. Could be worse. It's worse. Ugh, eco pirates. They hunt the frontier for helpless travelers. Oh, we're not helpless. Dax, get on the gun. Aye, aye, sir! Terribly sorry for the inconvenience. Please allow us to relieve you of your eco. Nobody has eco anymore. No doubt why these storms are growing worse, and the world is tearing itself apart. We're on a mission to find more eco and stop that from happening. Ah, the last of the brave heroes. Well, out here it's every man for himself, and we take what we can. You get nothing here. On the contrary, it seems I have stumbled on the world's most beautiful treasure. You landed on the wrong Hellcat, pirate! Listen, this can go easy. Or hard. What happened? Those crazy pirates must have shot us! Yeah, that's what happened. Like it or not, we're going down! We've run out of eco! Worse than that, we've run out of world! The brink. Привет всем зрителям и подписчикам моего канала. С вами, как всегда, Мегатрон. И сейчас мы начинаем прохождение игры Jak and Dexter The Lost Frontier. Итак, давайте, как всегда, зайдем в настройки и глянем, что у нас тут есть. Опции игры. Вибрация. Ну, поскольку я играю на клаве, она нам не потребуется. Субтитры включены, само собой. Язык русский, а флаг русский поставить забыли. Ну ладно. Так в большинстве игр есть. Опции графики. Отцентровать экран не надо. Соотношение сторон, как по стандарту, хай стоит. Прогрессивная развертка нам не нужна. Дальше. Опции звука. Ну, я выставил по-скромному. Играю я впервые, так что я не знаю, как будет идти мой голос с музыкой игровой. Если будет слишком громко, то уж извиняйте. То тогда я в следующих выпусках постараюсь это исправить. Ну, я думаю, все будет нормально. Дальше. Опции изображения. Ну, давайте яркость повысим. Вот так. Пусть будет. Опции камеры. Так, управление камерой стандартные, а в полете инверсия. Ну, все как надо. Хорошо. Ну что ж, давайте. Новая игра. 3, 2, 1. Полетели. Aside from a few dents and holes, this baby can still fly. If we can find more green eco fuel, and if I can repair the power cells the pirates shot. What? While I work on that, why don't you boys go scout around and see what you can find? What? With all those crazy trigger-fingered, fashionably dressed pirates running around? No way. I'm sure you'll manage. But Jak, you can't transform anymore. I know.
Something's wrong. If you can find some green eco, I'll have everything ready when you get back. You might need this. It's a fighting staff I've put together. You can even attach gun mods, if we can find any out here. Так, идет сохранение. Когда вы видите этот значок, не выключайте консоль. Понятно. Monsters! Take them out with a punch. Press the punch button. Монстрики! Так, ну что ж, давайте разбираться, что у нас тут есть. Так. Ну, графу пока мне судить не буду. Тихо. Но она довольно-таки прикольная. Hurry up, Jack. We need that power source. Да знаю я, знаю. Так. I'm давайте сейчас. Come back when you have that fuel. Так, ладно. Прыжок, да, я знаю. Значит, так, давайте сейчас с управлением разбираться. А то, как вы помните, я проходил игру Декстер на PSP. А на том эмуляторе у меня стоит другое управление, поэтому давайте сейчас я буду заново привыкать. Так, аккуратно. Так, значит, у нас повороты. Значит, это у нас атака. Это у нас ничего пока не с нолик. Это кружится, отходить. Так. Тут пока местные клавиши не задействованы. Так, тут тоже. Ну ладно, понеслась. И кстати. Не, ну, мне как кажется, что, знаете, над Джеком сильно поработали разработчики. Ну, они как-то его сильно взрослым сделали. Ну, то что, если сравнить его с Джеком, который был в прошлых частях, то это вообще какой-то совсем другой чел. Ну да ладно. Все это остается на совести разработчиков. Нам остается лишь только пользоваться данным продуктом. Так, хорошо. Так, спасибо за темную энергию. Over, ого. Ты тут аптечки почти больше, чем сам главный герой. Ну ладно. Жми на треугольник, чтобы надавить на стол. L1, R1. Так. Давай. Красавчик. Так, хорошо. Так, спасибочки. Так, эти клавиши у нас не задействованы, хорошо. Идем дальше. Сделай двойной прыжок и нажми нолик для вертушки. Ну, это все знакомо. Ай-яй-яй. Чё-то я не долетел. Ну да ладно. Блин, чё-то... Давай. Раз, два. О, вот теперь всё как надо. Jack, what do you suppose that is? It looks like eco, but it's all hard and pointy. Да, я понял, что мы нашли эко-кристалл. Самое главное, чистый, который нам нужен. Так, из монстров что-то повыпадало. Аптечки. Они нам не потребуются. Но возьмем. Так, а там у нас что? Давайте сходим проверим. Мне очень любопытно. Так, ну тут пока мест ничего что-то нету. А ну, с камнем мы что-то можем взаимодействовать? Нет, тут пока мест ничего. Ладно, значит забираем сейчас то, зачем мы сюда пришли. Раз, два, кручение. И забираем кристалл.
Lucky boy, I do believe we just hit pay dirt. Так. Раз, два. Jack, catch him with the uppercut. That's the stuff. Now try hitting the button while jumping for a diving punch. Ох ты, блин, задел один все-таки. Так, как он мне говорил нажать? Квадрат и крест. Ага, апперкот. Хорошо. Пикирование вниз. Ну, все эти приемы, что были в игре. Декстер. Ого. Что-то раньше вы такими буйными не были. Ну да ладно. Давайте я подлечусь. Тут что-то они разбушевались. А. Фух, так, что-то я реально сейчас пока с управлением не очень. Ну да ладно. Зашибись. Какие вы нехорошие. Jack, try swinging up on that pole to get across the gap. Jump towards the pole. Так, значит, это у нас повороты. Атака, кручение, все ясно. Фух. Ты чё? А, тут не такая анимация кувырка, которая была в прошлых частях Джека, поэтому я слегка удивился. Так. Ладно, девонька, мы пришли. Trees, fresh air, majestic cliffs. You know, if it weren't for the packs of flesh-eating armadillos, this would be a nice place. Now let's get out of here. Look what I found. This crystal seems to be full of green eco, and it's warm. This is amazing. What, what? Let me see. Are we rich? This crystal is acting like an eco prism. It's slowly taking dark eco and converting it into green. If I could speed that up, I've got an idea. Okay, the crystal is hooked into the fuel relays. I've added a power condenser to focus the output and a couple of loop circuits to stabilize the eco flow. If this works, we should be able to run on this baby for a long time. Everyone, cross your fingers. You know, I've never been able to do that. Oh yeah, now we're in business. You realize we just found a way to convert dark eco into green? Do you know what this means? It means we may be able to create other colors of eco. Maybe. With a little research and the right tools. Looks like our swashbuckling friends are at it again. We need to help that airship, Jack. Buckle up. Okay. Ух ты, ё. Значит так, теперь... Before we get into a fight, let's run a quick systems check. Так, значит, теперь нас переносят в совсем другое управление. Fly up for me, Jack. Look out for those rocks. Так. Okay, now the yacht controls. Turn toward that archway for me, Jack. Okay, careful now. Use the air brake to slow down. Так, ясно. Нам теперь сейчас, нас теперь сейчас учат, как управлять самолетом. Для усиления, да? Ништяк. Так, ты можешь инвентировать средства управления полетом в меню опции. Ну это я понял. This is the ACS Behemoth. We have come under attack by Sky Pirates. Is anyone there? Okay, these pirates are really starting to bug me. I think it's time we test. Так, ну что ж,
Давайте разбираться в этом нововведении. Впервые в данной игре нам дают возможность летать. Great shooting, Jack. Nothing left of that guy but scrap metal. Come to think of it, we should hold on to any scrap we find. Never know when it might come in handy. Так, но я в будущем кое-какие настройки в своем управлении сделаю. А сейчас давайте повеселимся с этими пиратиками. Так. Вот так. Есть. Так, и осталось еще двое. Так, ладно. Ускоримся, пойдем на второй заход. О, блин, они тоже не промах. Ладно. Так, они пока местам. Теперь поворот. Да ну ё-моё, как вы там оказывались? Так, слегка. Так, давай. И есть. Jack, they're on our six. Do a barrel roll. Try a somersault. Anything. В кораблик. Есть. И на закуску. Иди сюда. Миссия выполнена. Фу. Impressive flying, friend. I am Duke Skyheap, leader of the Europan people and protector of the sacred eco. I'm Kira, and this is Jack. Thank you for helping us deal with those dreadful vagabonds. Ever since we began looking for the Eco Core, the pirates have increased their attacks on us. I am surprised to find anyone out here flying solo. The Eco Core? Yes, one of the famed and mythic sources from where all Eco flows. Oh my goodness! We're happy to help. Well, do make yourselves comfortable. The enemies of the Sky Pirates are most certainly our allies. I noticed your ship is quite damaged. Let us escort you to our grand city, Europa, where you can get repairs before you continue your quest. Так, ну что ж. Давайте осваиваться с новой территорией. Так, тут наш кораблик. Остается хорошо. Come see me by the danger course when you have dark eco, so I can practice my eco skills. Finally, some shore leave. I don't know about you, Jack, but I could definitely go for a bath, a hot oil massage, and a game of cards, though probably not in that order. Так, значит, что нам нужно? Посетить Кейру. Так, это что? Наш походится на сферу. Не хочу я этим заниматься. Идем дальше. A stranger. Who is he? Так, ух ты, сколько тут мест всяких интересных. Ну ладно. Привет, Кейра. Look, Jack, I broke down the dark eco into colored eco. Так, эко-навык. Темный эко. 287. Хорошо. Вести во врага. Красное эко, из-за него вызывается при поражении. Я понял. Урон в свалке. Капец, да. Перевод жесткий. Что у нас еще есть? Желтый эко. Синий, зеленый. Ё-моё. Энергоудар. Крученый раси. Используется еще на атаку для нейтрализации большинства вражеских снарядов.
Так, ладно, давайте с красного начнем. Урон в свалке 1. Увеличивает урон в рукопашной атаке. Выучить навык. Да. Есть. Теперь открыт следующий. Но для него у нас эко уже не хватает. Ясно. Тогда выходим. Well, Jack, what do you think of our magnificent city? When you're done sightseeing, come meet with me at the Eco Seeker Sanctum. Так, ну идем. Надеюсь, я правильно иду. А то город тут, как я понял, слишком огромный. Так, давайте сейчас посмотрим, кто нас хочет и зачем. Welcome back. I trust your stay with us has been enlightening. We're still a few answers short. And I have questions for you as well. For instance, why are you out here on the brink? We too are looking for a new eco source to help save the world. A noble pursuit. Perhaps we can be of some assistance. It is called the Eco Seeker, and it is said to point to any major eco source. We had hoped it would help us find the Eco Core. Alas, they're unable to make it work. Let me try. I have certain abilities. Yes, I've heard of you, Jack. We may be on the edge of the world here, but stories do reach us. Chancellor? I can't do it. Too much power. Darkness everywhere. If you don't mind, I'd like to study. You see, I'm training to become an eco-sage. Very well. I will grant your request on one condition. That you prove to us you can protect the Seeker Orb at all costs. Agreed? Agreed. Then go and face the danger course. If, by some chance, you beat it, the Seeker will be yours for a week. Да. Какие у нас тут страсти разгорелись. Мы пришли им помочь, они нам еще и условия ставят. The joke's on them. If there's one thing we're good at, it's arbitrary platforming challenges mixed with heavy gunplay. Вот гады, а? Не правда ли? Мы им помогаем, а они нас еще типа проверяют. Ну да ладно, что ж поделаешь. Так всегда бывает. И я не удивлен. Так, значит, нам сюда? Нам сюда. Welcome to the danger course, mainlander. Proceed down the hall if you're ready to prove your mettle. Pick up that blaster mod and attach it to that club of yours. Now try discharging your weapon. You'll find extra blaster rounds in those crates to your left. Enough play. Begin the danger course. Да все понятно, друг мой. Все понятно. Get rid of any pirates you see as quickly as possible. О-о-о. Что, у нас больше тут трюк не работает с кручением? Ой-ой-ой, вот это плохо. Some of these pirates look kind of familiar. Hold your fire. That is a citizen. Shooting them will deduct points from your score. Ай-ай-ай. Да. Печалька. Опять эта долбанная тренировка. Ненавижу тренировки.
Что это все? Ну ладно. Let's see how you deal with this. Так, идем дальше. Фак. Идем. Так, я понял прикол. Ясно. Использовать укрытие и приближаться. Ну, все ясно. Все ясно. Ух ты, ёшкин кот. Чё ж тут делать-то мне? Так, все, тут у нас больше ничего нет. Ладно. Ай-яй-яй. Ладно. Так. Тихо. Тут надо быть очень аккуратным. Лучше не спешить. Аккуратненько. Тихо. Не падать. Так. Фу. Это что, дополнительная проверка, что ли? Тю. Так, идти мне туда или не идти? Вот в чем вопрос. Да не, ну нафиг. Так. Сюда и. Фух, блин, реально, как-то управление не такое, как было в прошлых частях. Слегка, ну как бы, вроде бы оно одинаковое, но в то же время и нет. That's some fancy shooting, Jack. Mighty fancy. Так, что у нас тут? Ничего не... Все, мы просто приехали. Так, мы взяли наш первый камушек. Наш любимый камушек, который вы уже знаете по всем частям. Теперь узнаем, что он делает здесь. Для чего он нужен. Так, 5000 набрать. Thank you.
Давайте еще немножко мне осталось набрать. Так, понятно. Тихо, тихо, тихо. Ай-яй-яй-яй. Все. Фу. Тренировка хэппи-энд. Походу. Так, разбиваем остальные ящички. Посмотрим, что у нас тут есть. Ну, ничего интересного, как всегда. Ну ладно. That will do. Return to the sanctum and meet with his grace. What did I tell you? Nothing to worry about. Ну что, все, тренировка закончена. Jack, buddy, pal, am I? Where'd you go? Это чё было? Декстер, ты тут? Ты где-то внутри него? Братюнь, отзовись. Ну нифига себе. Вот это монстр. А чё он таким стал? Он же когда в прошлый раз упал, ну, в баг с этим темным эко, он стал как бы древним. А теперь что с ним произошло? Чё он таким стал? Ну ладно. Я же говорю, всё это оставляем на совести разработчиков. Так, все, харе, покрутились и хватит. So much dark ego hiding down here. I gotta have it. Тихо, покрутились и хватит. Не, ну это, конечно, жестко. Класс, мне нравится. Так. Так. А как мне только у тебя взять? Я что-то не пойму. Прыгать нам не дают. Это у нас кручение. Это у нас ничего не дает. Это грубая атака. Ну ладно, не могу-то взять, так не могу. Ну что ж я поделаю. Идем дальше. These crystals hum with dark ego. I must tap their power. Бей кристаллы в бешенстве. А, понял намек. Хе-хе. Так,
режим бешенства. Так. Мне вот этот трюк с кручением очень сильно напоминает одну очень интересную игру на приставку Sega. Называется она была, как же называлась? А, Тазмания. О, то же самое было. Надеюсь, у кого была Sega, тот знает, про что я сейчас говорю. Так, ну ладно, идем дальше. Вот тут я понял, враги бесконечные, что-то. Put your delicious selves within my reach. Я понял. Только мне непонятно одно, кто со мной сейчас говорит. И сколько тут этих мутантов? Они что, бесконечные, что ли? Yes, mutants. Come to me. Put your delicious selves within my reach. Ладно. Sticky webbing. Is this a joke, little spider? Come closer. We'll see who's laughing. Hey, which of you little mutants would like to fly? They pop. Who knew spiders could be this much fun? Неплохо. Так, хорошо, идем дальше. Так, ведь мы можем, хорошо. Not enough power. Perhaps with a few more snacks. Ну давай, что ты не бьешься? Нормуль. Ой-ой-ой. Да. Что-то нас прессануло маленько. Так, хорошо. Идем дальше. Так. Так, все, у нас бешенство кончилось. Собираем темное эко. Так, ну и светлого заодно. Для восполнения ХП. Come here, spider. I have some plans for you. Так, ну схватил я, и что теперь? А, понятно. Ясно, ясно, мне все ясно. Так. Давайте мне еще одного. Спасибо. With this power, I can shake the world. Who's next? Итак. Ух ты ж ё. Всех зашвыряю. Плюс меняем на минус. Так, и пушка у нас деактивирована. Нормуль. Так, хорошо. Ух ты ж, ё-моё. Ну это реально прикольно. Так.
Нам нужно отключить тебя. Есть. Стоп. Актив. Не надо. Так, ладно, все, валим отсюда. Так, хорошо. Эй-яй. Да, вот это жестко. Декстер сейчас всю базу разгромит. Так, я что-то реально не понял, что мне тут делать нужно. А, понял. Заклеиваем дырку и идем. Сделали маленький ремонт. Привет, Декстер, ты снова в нормальном состоянии. Да. Судя по лифту, это был не сон. Ну ладно. Ну что ж, зрители и подписчики, вот такой у нас был первый выпуск. Фух, ну все, на этом я заканчиваю. Всем пока-пока.